Здравствуйте, уважаемые зрители! В этом видео хочу вам рассказать, показать, как я делал часть своей стены в квартире декоративными плитками из Пенофлекс. В предыдущем видео рассказывал, как я именно делал эти плитки. Здесь я расскажу вкратце. Покупаем Пенофлекс материал, вырезаем необходимый размер 8 на 16, 5 на 12, любой интересный для вас размер. И раздваиваем ножом этот кирпичик надвое. Получаются вот такие вот плитки с индивидуальной такой вот структурой. Вот. То есть одна сторона остается гладкая, а потом, когда расщепляете, раздваиваете надвое, получается вот такая вот структура. Вот здесь видите уже небольшую партию нарезанных плиток, а вот часть плиток уже приклеена на эту стенку. И вот эта вся полностью стенка до потолка будет приклеена этими плитками, потом покрашен. Все. Приклеивается это все обычным клеем полимерным, который применяется для потолочных плиток, там обойных бордюров из полистирола. Значит, вот такой вот каркас. Сзади будет вставляться планшет, 10-дюймовый планшет. Каркас был склеен клеем, прозрачным клеем, который применяется для тлевых потолков и карнизов из пенопласта. Сбоку был затянут саморезами. Также сзади был стянут тоже саморезом. Вот такая вот выемка сзади и упор, чтобы планшет не упал. Потом будет вставляться планшет, будет открыто приложение камин, либо видеофайл с работающим камином. Вот получился вот такой вот камин, декоративный камин, смотрится очень даже неплохо. Вся фишка в чем? Вся фишка в том, что это планшет с приложением камин. Выбираем, можно выбрать другой камин, например, вот этот, пожалуйста. Сейчас я продемонстрирую. Вот. Обычный планшет с
приложением камин.